Интересно, сколько Сазерленду стукнуло? Не знаю, но дофига. Он выглядит неплохо. И знаешь что, там всегда все выглядят ужасно. Брайан, быстро смотри на 6 часов. Или 9 часов, я не умею различать время. Идеальный мини-холодильник. Придется драться за него с Дэнни Девито. Погляди-ка, идеальный холодильник обычного размера. Если он работает, я поставлю его в свою комнату. Стюи, ты слишком мал для холодильника в комнате. Думай, что хочешь, но я забираю его, пока Дэнни Девито не забрал. Да, забирай, пацан, мне уже не нужен. Дэнни Девито укусил волшебный москито. Дэнни Девито и волшебный москито. Теперь доступен на Кинопабе. Все об этом гудят.